Прямо из Африки. Очень полезно для кожи. Вы, девочки, лежите, загорайте, а я пойду водичку попробую. Ясин! О, привет, Жуди! Что значит привет? Ты что тут делаешь? Что? Не видно? Загораю! Ты что на моем шезлонге разлегся? Твой шезлонг? Это мой шезлонг. Я на нем всегда лежу. Ну вот же мое полотенце и кукла, и крем. Вот, им тоже места хватило. Смотри, сколько свободных шезлонгов. Выбирай любой. Не нужен мне другой, я первая сюда пришла. А ну вставай. Нет. Вставай. А ну вставай. Нет. Да. Нет. Это мой. Ты что делаешь? Ты что, совсем с ума сошла? Будешь знать, как девчонок обижать. Теперь это мое место для загара. На солнышке загораешь? Ну хорошо. Ясин, ты чего такой мокрый? Мама, не обижай меня. А пылесос ты куда потащил? Ну дает. Где там твое солнце? Ставьте лайк, ребята, если вы тоже любите купаться в бассейне, как я. И подписывайтесь на канал. Пока-пока. Что значит привет? Что значит привет? Ты разлегся на мой шезлонг. Ты чего на моем шезлонге разлегся? Жуди, по-русски умеем говорить или как? Умею. Ну повторяй по-русски, давай. Ты что на моем шезлонге разлегся? Что за шезлонги? Ты француженка у меня. И еще раз. Ты что на моем шезлонге? Шезлонги, кисуня, шезлонги. Шезлонге. Давай. Ты что на моем шезлонге разлегся? Не нужно мне другой шезлонг. Не нужно мне другой. Я здесь перешла. Девчонки.